Если у вас сухой аллергический кашель затяжной, который никак не проходит, что бы вы ни делали, какие бы анализы вы ни сдавали, дерматит, экзема, высыпание, акне, псориаз, все может говорить о том, что наличие паразита в организме, который вызывает такую реакцию. Пропейте вот такой антипаразитарный комплекс Тригельм, который выведет всех паразитов, глистов, лямблей за 16 дней с вашего организма. И смотрите, здесь идет трехэтапная программа. Первая — это идет подготовка. Подготовка идет через кишечник и желчевыводящие пути. Если у вас есть застой желчи, то вы избавитесь от застоя желчи. Он выведет всю застоявшуюся старую ненужную желчь. Второй этап идет антипаразитарный удар по паразитам, выведение. Третий этап идет восстановление и выведение остаточных паразитов. Шикарный комплекс на основе растительных экстратов, витаминов, которые именно очищают наш организм от паразитов и дают восстановление. Для тех, у кого постоянно затяжной кашель сухой, часто болеете, экземы, высыпания, пишите по ссылочке, расскажу вам подробнее.